можна свіжим Спортивне орієнтування це можливість одночасно займатися бігом, качати м'язи, вивчати географію, спілкуватись із друзями і навіть отримувати за це нагороди. А ще ним можна разом із товаришами займатися як влітку, так і взимку. Це той вид спорту, який розвиває в дітях, навіть ті качества, які просто необхідні і в житті. Смелость, ловкость, самоотдача, самоотверженность, выносливость, умение логически мыслить на дистанции. Этот спорт иногда называют шахматы на бегу, где приходится на ходу принимать саморешение, выбор варианта, выбор маршрута. Он должен видеть на карте не только, где он находится, он видит, какая его преграда ожидает впереди. Він должен з нею справитися. Він логічно має зрозуміти, ліби я эту преграду, то ли это це будет, то ли я її краще или напрямік. Можливо, ти більш спокійна людина, і бігати тобі не дуже подобається. Для тих, кому ближче спокій, також є чудовий спорт йога. Займаючись нею, можна таким викрутасам навчитись, що будь-який бігун тобі позаздрить. А ще займаючись йогою, ти можеш помислити над філософськими питаннями, якщо такі тебе турбують. Адже йога це гімнастика не тільки для тіла, але й для розуму. Інтересне упражнення, вони дуже полізне для здоров'я, для енергетики, щоб вона лучше розподілялася по тілу. Однак від таких спокійних вправ можна і заснути. Тож, якщо філософією ти не захоплюєшся, краще обери вуличні види спорту: ролики, скейтборд чи велосипед. Більшіство ведуть здоровий образ життя. і як? Лічно я зовсім здоровий образ життя і тільки катання. чому вот большинство за здоровий образ життя? Ну, тому що я не знаю. Може быть, это більшість вже догадали, що пить, курить – це все вредно і лучше увлікатися то полізним для своєї здоров'я. Думаю, те, що спорт робить людину менш агресивною, більш стійкою до хвороб, підвищує її самооцінку, ти і так знаєш. А от завдяки таким вуличним видам спорту можна багато мандрувати містом, чудово натренувати ноги і, звичайно, не нудьгувати. Адже жену знайомства знакомства тут-то би Тренируемся на улицах, просто выезжаем во дворы, на вот, центр города. Парапеты, памятники, ступени. Просто вот сами, со сами обучаемся. Нужно прыгать, парапеты, лестницы. Есть много стилей катания, там специальные парки по вылетам разнообразным. Почему заинтересовались скейтбордингом? Интересно, весело, экстремально. Какой самый первый трюк делает скейтбордист? А, ну, в первую очередь, мне кажется, надо научиться просто кататься, а потом первый трюк это Олли. Ну, наверное, надо взять Олли. Это простой прыжок, да, правильно. Где-то собираетесь, кроме парка Сокол? Ну да, везде катаемся, где можно. Ну, прогоняют часто и ну, так, где особо не прогоняют, там и катаемся. Ну вот, а на самом деле, на чем катаетесь, да, я так понимаю. Ну, кроме асфальта, трубы, да, еще что. Да. Ну, грани всякие, мраморные, там, ступеньки и всякие да, вот, большие. Перила. перила тоже катаемся там. По ступенькам. Так, а самое сложное это где, на чем кататься? Ну, это для каждого свое. Хендрайф. В рампе и на перилах. Каждый сложно. Сложное. Ну или большие ступеньки дабл сет. Дабл сети теж складно. Щороку кожної другої суботи вересня Україна святкує День фізкультури та спорту. Якщо тобі кортить стати учасником цього свята, показати на що ти здатний та разом з усіма спортсменами святкувати те, що ти здоровий, варто вже сьогодні долучитись до будь-яких цікавих для тебе спортивних занять. І не забувай. Що у програми Територія дитинства є своя група ВКонтакті та електронна пошта. Пиши нам про те, яким спортом займаєшся саме ти. Розповідай про цікаві види спорту та дивись попередні випуски програми. А далі традиційний майстер-клас зі створення цікавої прикраси. Сегодня у нас мастер-класс будет по бисеронизанию и помогать мне провести его будет Мугасеева Юля и Соловьева Ульяна. Сегодня мы с вами изготовим самый простой цветочек из бисера. Для этого нам потребуется проволока, ножницы и бисер. Вот у кого-то есть остатки разноцветного бисера, а также зелененький для изготовления стебелечка и листиков. Чтобы приступить к работе, нам нужны обязательно тарелочки, чтобы бисер не катался по столу и можно было возможность удобно набирать проволочкой. Для изготовления цветочка нам потребуется где-то 45-50 см проволочки. Так как у нас бисер разноцветный, я предлагаю сделать, чтобы у нас все цветочки потом слились воедино в букет, сделаем их одинаковыми серединками, желтыми. А уже цвет других цвет лепесточков вы выберете каждый. Для начала мы должны сделать сам цветок. Он состоит у нас из пяти лепесточков. Для начала работы мы набираем серединку желтую, одну бусинку, и 7 бусинок другого цвета. И набираем одну желтенькую и 7 того цвета, который вы выбрали. Вот мы с вами набрали одну желтенькую и 7 беленьких я набрала. Теперь одним из краешков проволоки, чтобы получился у нас лепесток, мы проходим в желтенькую и затягиваем петелечкой. И вот наш лепесточек один готов. Теперь нам нужно еще сделать 4 таких лепесточка. Набираем в таком же порядке. Одну желтую и 7 беленьких. Вот у нас все 5 лепесточков расположились на одной проволочке. Теперь нам нужно собрать это в цветочек. Для этого одной из проволок мы проходим через две желтеньких с другого края. И когда мы затянем, расправим наши лепесточки, теперь нам нужно оформить зеленую часть нашего цветочка. Для этого возьмем зеленый бисер и насыпем его в наши тарелочки. Для оформления чашечки цветочка нам нужно надеть по одной бусинке на правую и на левую проволочку. Теперь, чтобы оформить, начать оформлять стебелечек до листочка, нам нужно одеть 7 бусинок на обе проволоки. Для этого мы берем бусинку, одеваем на одну проволоку и точно так же продеваем через вторую. И так одеваем 7 бусинок. Для изготовления зеленого листочка на одну из проволочек нам надо набрать 15 зеленых бусинок. Можно набрать и больше, потому что чем больше вы наберете, тем будет длиннее ваш листок. Если наберете меньше, то ваш листочек будет очень маленьким. Для того, чтобы лепесток у нас хорошо держался, мы возвращаемся этой же проволокой, на которую набирали, в первую бусинку зеленую. И вытягиваем аккуратненько проволоку. И вот получился у нас такой лепесток у цветка. А теперь мы продолжим, сделаем вторую часть нашего стебелечка. Наберем еще раз 7 бусинок на 2 наши проволоки. Для того, чтобы бусинки не посыпались по проволочке вниз, мы на одну из проволочек добавим еще одну дополнительную бусинку. А второй пройдем навстречу. Вот что проволочки у нас вышли с двух сторон нашей бусинки. Хорошо затянем, скрутим проволочку и обрежем то, что у нас осталось. Вы можете сделать еще больше цветочков, и ваш букетик тогда будет еще более пышнее, более наряднее.